По ремонту моющего пылесоса Zelmer идут продвижения. После того, как везде уже кто пробовал эту штуку снимать, кольцо запрессованное, ни у кого ничего не получалось. Я тоже сам мучился и так, и эдак, и пытался выстучать, и выкрутить его, и выдавить. Я, само собой, на него посмотрел и так, и эдак, и решил воспользоваться советом одного специалиста и просто высверлить эту шайбу, контршайбу. Я ее вот видим обсверлил по кругу дрелью, и сейчас попробую немножечко ее надавить, и уверен, что сейчас то она у меня уже выпрыгнет оттуда и будет все хорошо. Осталось только раздумать, как все потом собрать в обратном направлении, потому что, как ни крути, назад уже такую шайбу стопорную я уже никак не поставлю. Вот такая получилась штучка. Здесь ничего не попортил. Очень прекрасно получилось. Но, к сожалению, когда я вытаскивал якорь, то подшипник просто в момент разлетелся. Если бы хотя бы на полгода раньше ко мне обратились с этой поломкой, то все было бы намного проще. Итак, обойма осталась от подшипника на валу. Вал, конечно, попорчен тоже по-зверски из-за того, что я его сверлил дрелью. А вот здесь, конечно, проблема. Первая проблема — вытянуть наружную обойму подшипника, а во-вторых, снять из вала, потому что сейчас уже съемником подшипников я никак его не возьму. Как минимум придется немножечко болгаркой его шлифануть и потом только снимать. В прошлый раз я остановился на том, что у меня как бы подшипник во время съемки рассыпался и осталась внутренняя втулка обойма на валу самого якоря. Сегодня получилось у меня его болгаркой аккуратненько срезать, снять оттуда, подшлифовал немножечко вал, одел новый подшипник, нарезал резьбу на валу. Ее там плохо видно, конечно, ну вот она там есть уже, резьба на валу. Подкинул у сальник немножечко смазки, потому что вода может протекать в систему, в саму электрическую часть двигателя. И нашел вот такие вот гайки, которыми сейчас я это дело буду закручивать. Но перед тем я положу сверху еще одну большую шайбу, так как эта шайба у нас уже просверлена, спорчена, гайка ее не закрутит нормально. Положу шайбу, закручу, затяну сколько смогу и будем тестировать, надеюсь, уже. На следующем этапе двигатель уже вот имеет такой вид. То есть уже здесь вместо контршайбы уже стоит гайка обыкновенная, накрученная на нарезанную мною резьбу. На вале якоря шайба стоит дополнительно. Здесь все совпало, подшипник работает хорошо, тихонечко. Плюс к тому же задний нижний подшипник я немножечко набросал туда смазки, потому что он был сухой, но в идеальном состоянии. Я считаю, что оригинальные подшипники, даже которые отслужили уже 4-5 лет, если вовремя смазывать, они могут работать практически бесконечно. Очень хорошее качество в этих подшипниках. Все собрал. Единственное, что сейчас меня смущает, это, конечно, вот эта гайка, потому что нарез резьбы в правую сторону, движение получается тоже в правую сторону, и получится так, что во время работы гайка сама по себе будет раскручиваться. Первым, что нужно сделать будет, это, конечно, просто залить это все клеем, будет держаться на клею, иначе открутится гайка, когда этого не надо будет. И все. А сейчас вроде бы уже сборка вся в идеале, даже попробую затестировать ради интереса, посмотрю, насколько хватит вот без клея вот этой гайки. Наконец-то дошла уже очередь к тому, чтобы проверить его на работоспособность непосредственно в корпусе самого двигателя. Вот видим, гаечка накручена. Я очень переживаю, чтобы во время работы она не слетела. Во-первых, она может слететь и попасть в крыльчатку, что само собой будет неприятно, некрасиво, если поломает несколько лопастей вот в этом деле. Сейчас мы проверим, как оно будет работать. Вращается.
на будущее, если буду заниматься таким делом, хотя не хотелось бы, конечно, это первый как бы и последний раз, такие глупости проделывать не хотелось бы. С одной стороны, двигатель то рабочий, с одной стороны, еще двигатель оригинальный, то есть он работал бы классно вообще всю жизнь, но вот именно из-за этих контршайб, которые надеваются, никто не хочет их ремонтировать. Ну а пока что я откручу вот эту гайку, намажу все толстым слоем эбоксидного клея и закручу здесь, а также сам корпус двигателя тоже заклею эбоксидкой, и пусть работает сколько уже сможет. Оригинальный двигатель вот такого класса будет стоить как минимум 1800 гривен, а обыкновенные китайские копии будут стоить 700, 800, 600 даже находил. Короче говоря, от 500 до 1000 гривен. Поэтому стоит задуматься. Если стоимость вот такого пылесоса стоит, сейчас он у нас в Нежине 4500, около даже 5 в некоторых местах, то двигатель за 1500 можно позволить себе купить. Заклеил полностью корпус двигателя. Вот места есть у нас 4 на корпусе, где пролил эбоксидной смолой и собрал также эбоксидным клеем, покрыл полностью гайку. Всю гайку, можно сказать, по периметру и сверху уже практически высох. К завтрашнему утру все будет готово. И если он не открутился у меня без клея, то с клеем, я думаю, он как бы никогда в жизни вообще не должен, по идее, открутиться. Подходит к завершению ремонт этого пылесоса. Довольно-таки выдался сложный, наверное, самых за этот год сложных ремонтов этого пылесоса. Если бы просто замена двигателя, это было бы как бы очень просто и быстро. Но оригинальный двигатель не захотелось просто взять и выбросить, а захотелось отремонтировать, потому что любой, даже бэушный нерабочий оригинальный двигатель лучше, чем тот, который можно купить за 500-600 гривен. Все сделал, полностью крыльчатку снял, подшипники заменил, все смазал, все закрыл, заклеил на эбоксидную смолу. Ради интереса просто включу и буду смотреть, сколько он сможет проработать. Также отремонтировал катушку для сматывания вот кабеля. Теперь все работает. Пометил изолентой участок, покуда можно вытаскивать кабель и не больше, чтобы в следующий раз не поломать там же саму пружину. Вот. Все сматывает быстро и эффективно. Где-то минут 15 он у меня проработал на самых маленьких оборотах, минут 5 поработал на больших оборотах, ничего не случилось. Видео можно посмотреть как в Инстаграме, так и на нашем канале в YouTube. Также у нас есть собственный сайт Нежин Сити, где всегда можно оставить свою заявку на ремонт бытовой техники, задать вопрос и получить тут же умный квалифицированный ответ. И сейчас приступим непосредственно к включению и покажу вам, как это все работает. Надеюсь, после установки фильтров он начнет работать немножечко тише, потому что гул действительно большой, но это как бы не от самого двигателя, а именно от того, что поток воздуха где-то завихряется, и фильтра должны в этом как минимум помочь процентов на 50. На этом заканчиваю съемку видео. Всем спасибо за то, что смотрите. Пишите, комментируйте, задавайте вопросы. Заходите на наш сайт Нежин Сити, и там получите множество ответов на свои вопросы. В разделе блог есть много статей, посвященных ремонту бытовой техники, а также хитрым неисправностям, которые иногда встречаются. Всем всего хорошего, до следующих видео и не болейте!